Я приветствую всех любителей радио. Сегодня я решил снять небольшой обзор цифрового микроскопа с заявленным зумом до 200 крат. Вот такая плавная регулировка здесь имеется, фокусного расстояния, естественно, зумирование. Фактически здесь есть два положения зума, при которых что-то можно увидеть. Это 50 крат и 200 крат. Какие-то промежуточные значения дают мыло, размытую картинку, ничего вы там не увидите. Значит, здесь есть такая импровизированная подсветка из 6 светодиодов, которая плавно регулируется вот этим потенциометром. Шнурок довольно-таки короткий, с которым неудобно работать. Кнопка спуск для фотографирования объекта. Ну, здесь крышечка, естественно, была. Сейчас я вам покажу ее. Вот такая крышечка защитная. При работе она снимается. Для чего я его брал? Этот микроскоп. Брал его для того, чтобы смотреть холодную пайку, микротрещины, непропаи. Ну и в принципе я в нем быстро очень разочаровался. То есть первое, что у нас всегда проверяется, это непропаи и холодная пайка. До этого я пользовался стандартными средствами. Это очки, которые сейчас в каждом хлебном магазине продаются, вот такие со сменными линзами. Кстати, очень удобные, но зрение с ними сажается тоже так не слабо. Вот такой монокуляр. Это монокуляр с линейкой, который позволяет при осмотре, при увеличении еще дополнительно видеть линеечку. До 0,1 мм можно измерять детали, шаг между ножками. Можно отсоединить линеечку. 10 крат у этой штучки увеличения. Ну или, если нет таких средств, то наш старый добрый фотоувеличитель. Были вот такие объективы Индустар. Весьма недурственно увеличивает. И как монокуляр прекрасно справляется со своими обязанностями. Очень удобная штука. Так вот, никакие цифровые вот эти гаджеты никогда не сравнятся с оптикой. Поигрался и бросил. То есть, то, что я хочу увидеть, я не вижу. То есть размытая картинка, припой бликует, и я ничего не вижу. Есть контакт, нет контакт, оплавлен контакт припоем, не оплавлен, я ничего не вижу. При зуме 200 крат фокусное расстояние здесь нулевое, то есть надо ложить на объект приборчик. При зуме 50 крат, порядка сантиметра, есть фокусное расстояние, можно поводить, посмотреть что-то. Я вам сейчас покажу на ноутбуке это все, так вот, по-быстренькому. Ну а потом сниму скриншоты видео непосредственно с программы, с оболочки, потом выложу, она будет без звука, но увидите. Вот эта подсветочка тоже очень сильно дает блики. Лучше использовать этот прибор при дневном свете. Вот так выглядит микросхема в корпусе СО8 с увеличением 50 крат. В принципе, я думаю, каждый сам для себя должен решить, нужен ему этот прибор или нет. Возможно, кто-то хотел купить, возможно, кто-то уже наигрался. Можете оставлять свои впечатления о данном приборе. Но после этого обзора он снова отправится на полочку. Я же буду продолжать пользоваться оптическими приборами. С вами был Роман 4 Иван Николай. Всем всего доброго.